Всем привет! Такой вот кармашек мы сделали за картой боковой. Вот. Фольт Салон. Это зачищено, подкрашено. Кстати, вопрос, кто разбирал салон? У вас тоже такие трубки поролоновые есть или нет? Т4. Это, Это заводские? Так. Вот в чем проблема. Вот здесь, вот. Чуть-чуть. Нету. Есть чуть-чуть. Здесь. Дергаешь, нету скрипа. А здесь есть скрипы конкретные. А здесь ничего нет. По правой стороне вообще все тихо. То есть получается, наверное, где-то здесь там где соединяются металлы где-то прослабло и скрипит что подскажете чем задуть у нас есть два варианта Мы хотели бы услышать другие мнения еще одно вот есть двери которые тоже скрипят шарудят но ну, по идее это резинки с ними что можно сделать? Силикон или еще что-то? Все, ждем ваши комментарии.